Чи подовжать чеську ініціативу з пошуку та закупівлі боєприпасів для України наступного року? Карти самого вирачається. Ну так, да, ті ж карти да, вивернулися. Да. Чому в РФ ввели обмеження щодо в'їзду до 14 населених пунктів у Білгородській області? Ну, сильна опасність там йде. Чи отримає Україна обладнання з вільнюської ТЕЦ-3, обіцяне Литвою, до кінця літа? Ну да. З якою метою в Київ прибула місія Мвф? Оцініть фінансове положення. Ну, реально оценить финансовое положение. Ну, это... То есть какая-то помощь от, должна быть от них. Что-то мы должны получить. Наважится Россия на открытую мобилизацию до конца року. Ну, от открытой они пытаются, видите, уйти. Они ищут пути м -м, финансовой какой-то стимуляции. Понимаете, каким-то обманом, какой-то хитростью они от, привлекают, чтобы они сами шли. Что погодится Франция на даты Украине? Боевили такие мираж 2005 до конца року. Не, до конца года не. Тут повешенный. М -м. Позже туда. Позже что-то может дать. Ну это, знаете, они сделали заявление, но это как-то ну, длительно, это. Не сейчас. Ну не до конца года. Навище Борис Джонсон зустрічався с Дональдом Трампом, так ши повязано це з Україною. Встречался, но ну, это какие-то трудный разговор какой-то. Что-то тут а, повязано это с Украиной. Ну то, что касается а Кремлё, Кремля, агрессии, да, это обговаривалось. Я бы сказала, что это и помощь какая-то обговаривалась. Но вот эта ситуация вокруг Украины. что-то очень трудное. Что-то либо Трамп не в настроении, понятно, либо вот что-то такое, такой трудный разговор. Они вообще услышали друг друга по этим картам. Трамп и Борис Джонсон услышали друг друга. Слышали. Что-то тоже, да, видите, Россия, планы на будущее. Я не уверена, что они друг друга услышали. Ну, как-то, знаете, все тупик. Через причастный Иран до замаху на Дональда Трампа? Да не, Иран я не вижу, что он был причастен. Чего будут проведены еще одни дебаты между Трампом и Байденом? Пока не ясно. А, пока не ясно. Я бы хотела сказать, что Трамп будет. Извините, Байден будуть э, всячески питатися. Ну, или ті, хто стоять за Байденом, хто да, вот эта избирательная, э, кампанія, пытаться уйти від цього. Ну, по понятним причинам. Звільнять з посади генерала Сирського, враховуючи останні скандали з окремими керівниками військових частин. Это может быть ранение. В поездках ему надо быть очень. Ну, все, кто вместе с ним ест, ездят, ездят. Ну, смотрите, ну, по-любому здесь идет смена какая-то. Ну, процесс. Насколько быстро тут или же насколько дольше, тут тяжело сказать. Но этот вопрос рассматривается, да. Но мы же по картам смотрели, что ненадолго, то есть не навсегда на этой должности. Ну, вот. Чему нардепка без угла потрапила до базы моротворца? Ну, серьезные проблемы со здоровьем плюс еще ко всему. Ну, я вообще не знаю, как такого человека можно назначить на такую должность. Как-то дурачка выпадает. Шута. Ну, то есть, вот эти ее неадекватные высказывания. Которые действительно приносили вред. И очень большой вред. И она вообще на этой должности не могла быть изначально. Чи розпочнуться нові переговори із західними партнерами щодо поставок зброї України вже цього місяця? Ну, вони вже йдуть. Ну, мы их не видим, они идут. Чи приймуть в Україні закон щодо економічного бронювання протягом трьох місяців? Ну, тут ілюзія показана. Думаю, що ні. Чи буде запущена послуга є бронювання в Україні до кінця літа? Понімаєте, що так где-то може бути запущена. Ну, то ли Какие-то сбои, какие-то проблемы могут быть, какие-то нестыковки. Но, видимо, это все, что касается. Вот то, что у нас сейчас интернет где-то подвисает, да, со светом. Вот это с этим связано. То есть, тут так вот, чтобы на полную мощь она заработала, здесь карта тоже и люди выпадают. Но в то же время и карта выбора. Может, где-то как-то. Что вплыло на цьогорічний врожай в Україні аномальна спека. Ну да, к сожалению. Ну, она говорит, не только в Украине, видите, ну по миру что же тоже, да, в Украине, да. К сожалению, да. Ну, с какими-то видами урожая могут быть трудности по понятным причинам. Ну давайте так, нам хватит. Наважится Финляндия на депортацию россиян, которые живут в этой стране. Вы знаете, да, кого-то да, причем в скором времени. Тут такие карты показывают. И не только Финляндия. Тут э, вот какие-то особые или фигуры, которые, видимо, ну, знаете, вот такие уж прямо э, вот по типу Активних любителей русского мира, пропагандисты какие-то там, я не знаю, или же вот что-то с этим связано, да. Чи причетні українські спецслужби до аварії на Ростовській АЕС, наслідок якої у РФ введені графіки вимкнень світла? Ні. Кстати, у них не непричастность. Здесь, видите, первая карта. У них там какая-то критическая ситуация. У них там износ оборудования. Либо еще, смотрите, здесь достаточно очень нехорошие карты. Здесь как-то они многое что скрывают. Там что-то у них может привести к это очень негативным действиям. Очень. Там даже и вмешиваться никому не надо. Чи справді перевага Росії у кількості снарядів на фронті раптово скоротилася? Видимо, вони різні, да, снаряди. От е, в каких-то, да. Карта вибору, да? В каких-то снарядах, да. Тому що, видимо, не різні. Чому росіяни значно посилили фільтраційні заходи на окупованих територіях? шпионов. У них везде, им везде мерещатся шпионы, которые сотрудничают, как они говорят, с украинским режимом. Ну, они же так говорят. А за счет чего у них потом башня получается? Чи справді Китай регулярно отримує від РФ секретні дані про американську зброю? Китай. Американскую. Почему-то у меня здесь получается. Смотрите, мне карты две, два раза посмотрела. Иллюзия у меня выпадает. Прямо, чтобы они регулярно. Что-то они какие-то данные поставляют, но это не регулярно. И те данные, которые они ну, это, видимо, связано с все, что на поле боя, да, получается? С поля боя они. Я так поняла, правильно? Ну, а у Китая больше шпионов. Я не знаю, как правильно задать вопрос. Ну, давайте так. У Китая вообще очень налажена служба. Еще какая? Действительно, Китай получает регулярную, регулярную информацию по поводу западных Ну, не, у меня здесь паш падает. Что-то здесь не так. Где, не знаю, что-то здесь не так. Если на вопросы регулярно, то нет. Но какую-то маленькую информацию он может получать. Ну... Чи отримає Україна нові дрони від спільної ініціативи Німеччини та Латвии до конца лета? Ну, Германия, как всегда, понимаете. Ну, хотя, можешь, ну, очень мало. Ну, вообще мало что-то, знаете, вот вообще мало. А, от еще от кого там? От Латвии до конца лета. Ну здесь да. Здесь да. Но здесь идет опасность. Вот каким образом они будут доставляться, эти дроны в Украине? Все равно где? На территории Европы, там по пути исследования в Украину, и им идет опасность. Ну что, они могут не доехать до Украины?